Всем привет, с вами самый сложный Кирилл Лайф. Сегодня я играю в метель. Будет голова Юджин. Будет две концовки. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город. Играть. И переехать на неопределенное время в Дижнь. Все. Мы вот в такой вот клетке. И нам надо выбраться. Начнем мы, наверное, с хорошей концовки. Наверное, уже все посмотрели прохождение, но к этой игре, к этой голове. Ну, кто нет, посмотрите уже мое видео. Так, ключ. Сейчас подождем, пока маньяк уйдет. Ну, это карта вот с Юджином сделана вроде бы в 2022 году, ну где-то там в августе ее добавили. Погоди-ка, что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Насколько я не ошибаюсь. Вот здесь вот был кирпич, вот здесь вот. Так, сейчас мне на капкан не напороться. Путь к спасению лежит в метре от будущего. Ну ладно. Допустим. Это вроде бы ключ отсюда, да, подошел. И теперь мы очень быстро открываем, там сигнализация, потому что их что-то берем оттуда нужно. Двоих. Нож. Ржавый нож. Ладно. Здесь что-то есть, что-то. Отличное место, чтобы спрятаться. Так, ладно, здесь мы можем спрятаться потом от маньяка. Но лучше сейчас этого вообще не делать. Так, все, ключ от рук. Все. Ключ, ручка. Я, кажется, понял. Это чтобы сигнализацию отключить. Ну, я видела раньше прохождение. Очень давно, где-то уже 2 года прошло. И уже сейчас 2024. Так что я уже могу подзабыть. Это в один момент уже забыл, так что придется как-то это вспоминать. Так, лампочка. Ну, можем еще взять секретную такую вот, кто не знает, кассету, она лежит вот здесь вот. Можно ставить стул там, где такие крестики нарисованы. Ладно, ставим стул на место. Ну и теперь, наверное, интересно. Берем лампочку, идем на чердак и включиваем ее. А теперь включаем свет. Так, ну давай включим кассету. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто... Я, кажется, знаю, кто это. Ну, тоже стример такой, Юджин. Да, это Юджин. Голова тоже Юджин же. Ютубер такой. Юджин. Его добавили в эту игру. Как же меня бесит этот мальчик. Ломает все игрушки.
и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался и до моих кассет. Вот гад, надо спрятать кассеты на полке повыше, чтобы этот недоносок не нашел их. Но походу это та кассета, которую вы только что вставили. Так, и еще я нашел здесь гаечный ключ. И можно заметить ту записку, что там говорит, путь к спасению лежит где-то, ну, рядом, ну, я уже там до конца не помню, но вроде бы, вот я нашел на отвертку, вот здесь вот она лежит, сейчас я покажу. А, вот, все, путь к спасению лежит в метре от будущего. Ну, вот здесь вот как раз и была отвертка. Я ее взял. И теперь мы откручиваем вот здесь вот 3 болта и включаем генератор. Но он не работает почему-то. Или что-то он включает, я не понимаю. Ну ладно. Вроде бы все пока что правильно. Но раньше там отвертки не было. Так что, значит, правильно все. Так, ключ. Теперь вот эту дверь открываем, потому что мы в нее еще не заходили. Колбасу мы их пока что не хаваем, а то он нас маньяк этот и забьет. Так, здесь пусто. Ладно, включаем тогда вот здесь свет и идем в камеру. Сейчас я вам покажу зачем. Здесь вот есть код, его надо запомнить. Все, я запомнил. И теперь мне надо подойти к этому ящику и сделать этот код. Вот. Маска. А я знаю, для чего она. Но сначала мы выключим здесь свет, чтобы не палевно было. За собой все надо убирать. Так, теперь берем металлу. Потому что сейчас будет очень шумно и грязно. Так, берем рукоятку от топора. Берем метлу, подметаем. Все, кладем на место. Ну, еще теперь вот так вот. Все, у нас теперь топор. Если что, там на этом пне была штука от топора. Я ее приделал, и у нас получился топор. Сейчас он уйдет отсюда, как всегда. Сначала он придет, потом уйдет. Вот сейчас он как раз сюда пойдет. Так бы он сейчас открыл бы холодильник и взял бы колбасу. Вот почему вот так придумано, что типа, если вот я возьму колбасу, он сразу сюда пойдет и откроет холодильник. Вот почему. Ночной жор, что ли? А может, он реально там спит где-то? А ну не ночной, он, наверное, жрать захотел. Он уже передумал. Ну не ночной же жор. Так, а вот топором можно 2 вещи сделать. Ну давай сначала сделаем экшен. Вот так вот. Вот как шумно было. Все, теперь уходим. И вставляем вот сюда вот ручку. Он это не заметит, к сожалению. Хотя это даже и хорошо. Я думал, надо было еще ручку брать. Я думал, эту ручку сначала надо было потом вытаскивать. Нет. Ну как я ее приделал, кстати. Там же она с корнем была ну, нет, ни отвертки, ничего нет. Погоди-ка. Что-то здесь не так.
Давай, давай, уходи, уходи, ты мне мешаешь. Давай, давай. Чё так долго ходят? Ну, вот он время тянет. Ну, вот. Мы сейчас можем даже еще костюмы ему взять. Ну, в хорошей концовке, как бы. Ладно, посмотрим, что в этом ящике. А здесь у нас какая-то еще одна. Еще один листочек. Читаем его. Загадка. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час, как вдруг стянулись тучи в небе. Погас огонь костра из-за дождя. Исчезли звезды, остался месяц и грустный взгляд у рыбака. И надо составить как-то загадку, чтобы вот здесь вот открылась такая вот штука. Я же вижу, оно то темнее становится, то светлее. Значит, я ближе к загадке. Ну. Я понял загадку, все. Там логика нужна. Так, спускаем воду. Но она не такая уж и сложная загадка, только надо прочитать там и понять. Надо понять просто загадку. Так. Так. Нам сейчас надо будет топором кое-что сделать. Разбить вот эту вот вазу. И взять оттуда магнит. Все, а теперь прячь. Ну, идем в нашу камеру. То, что мы не успеем.
Так, теперь мы идем к нашему колодцу. Так, да куда он поехал? Я хотел магнит ставить. Все, а теперь поехал вниз. Так, теперь наверх. Так, ключ. Я знаю, для чего он. Он нужен, чтобы открыть на чердаке чемодан. Вот этот вот. Так, здесь у нас веревка. Выключаем свет. Сейчас мы, короче, Моя нога! делаем вот так вот. Какого черта ты лаешь? Теперь прячемся вот сюда вот. И держим веревку в руках. Так, тихо, ждем. Когда он поднимется наверх, мы его закроем здесь. И убежим. Тихо. Тихо. Надо запереть его, как он поднимется на чердак. Решил поиграть в прятки? Давай. Все, побежали. Все. Все. Сейчас мы убегаем. Так. Давай, давай, давай. Давай. Все, бежим к другой жертве. Сейчас. Где засов? Ага. Да, помогу. На. Так, так, все, у нас есть это костюм доктора. Так, рычаг. Попался! Ага, нифига, я не попался. Давай, давай, давай. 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 Есть. Сваливаем побыстрее. А ну стоять! Ах ты! Да блин, он нам не мешает. Я сквозь нее прохожу. Дай, выйти. Опа, все. Здесь кто-то есть. Нет, здесь никого нет. Ну а теперь плохая концовка. В связи со Ну мы сложившимися просто как бы обстоятельствами сбежим. пришлось Мы покинуть город. не спасем, то есть. Ладно, давай сейчас очень быстро делаем. Так. Так-то мне не надо. Так. Что были сделаны, что ничего не произошло. Не успею. Хотел открыть дверь. Не получится. Вот наша маска клоуна, которую я выбил в прошлой серии. Ну, как бы, когда Макс спас Эмили.
А походу это, короче, там будет в следующей главе Что-то здесь Адель, а Алан спасет Адель, как бы. Это история же. Ну, Адель, то есть, попалась Алану, вот. Алан спасет Адель. Потому что мы играем за Алана. Почему-то, а не за Адель. Но история принадлежит почему-то Адель. А Алан спасет ее. Так. Здесь что-то есть. Отлично, нужно спрятаться. Вот так вот. Все, теперь в клетку. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вот такая вот у него маска. А какое у него, кстати, лицо у маньяка? Это я еще не знаю. Потому что маску нельзя снять почему-то. А, наверное, потому что его тогда это... Ну, если, например, кто-то сбежит, он же может это в полицию это... Позвонить и сказать, что типа маньяк был. И потом они допросят, типа, какое у него лицо было. Ну, его и посадят потом. И вот почему он носит маски. Хитрюга. Ну ладно, да я тогда просто сбегу. А чё делать тогда? Ну ладно, я не буду брать кассету сейчас, мы и так ее слушали. Недавно. Сейчас я быстро вам покажу. Вам концовку. Плохую. А в другой серии уже будем проходить Адель. Так это не надо читать. Это мы уже читали тоже. Так, осторожно, на капкан, главное не попасться. Так, открываем сундук. Так, топор. Так. Сачки. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде всё на месте.
разбиваем вазу. Штопор. Чуть в капкан не попался. Сейчас бы это была Габелла. Он бы нас поймал, сейчас сразу же прибежал, ну и все. Надо было заново проходить. Надо под ноги еще смотреть. Какая жесткая кровать. Блин, реально пытка. А хоть должен ему. А даже спать не дает. Такой, ну, хотя бы что-нибудь мягкое постелил, матрас бы какой-нибудь. Но нет. Ладно. Штопор. Ага. Металлическая рукоятка от колодца. Так, понятно. Так, опустилась вот тут, да. Так, сейчас берем метлу и подметаем все. Так. Вот интересно, откуда идет маньяк? С подвала? А, наверное, там где Эмили это спит. Ну, была. В той комнате, наверное, спит. А если нормально? Это все включало. Так. Куда мне надо было? А, загадку решить. Да я и так знаю. Здесь. Вот, все. Обратно это. Магнит. Так, опускаем. Что там? Гаечный ключ. Смазка. Веревка. А, сейчас можно колбасу схавать. Потому что мы сейчас бегать уже будем. Все, давай. Прячемся. Ну и ждем.
Угу. Крутые прятки ты меня где нашел. Походу я лучше в тебя играю в прятки. Ну, а сейчас просто бежим прямо. И все. Блин, собака, отцепись. Спасибо. На этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.